Так, ребят. Сейчас. В общем, ребят, всем привет! Сегодня будем играть с вами в игру Моторный код. Сейчас выберем машину. Есть легковушки, есть грузовушки, есть фуры, автобусы. Давайте... О, давайте поработаем на каблучке. Так. Так, вот нас покажет, куда нам ехать. Так, коробку передач я поставил механическую. Включаем первую передачу. Поехали. Механчик помогает. Иногда бывает. Конечно, еще лагает, потому что я записываю видео. Реально, это тут лаги, это просто что-то ужасное. Потому что оно никогда так не лагает. Не буду. Зачем-то перфекционист. Все, сейчас пойдем по магазинам. Везде пошел. Там шустрый каблук.
чересчур шустрый. Я просто никогда на каблуке не гонял. Сегодня видео в первый раз. Ну, я имею в виду, в игре я никогда на нем не гонял. Сегодня только первый раз. Я обычно копейки гонял. Ну и из легковушек все, больше ничего не было. Если лагает, наконец-то. Будем посмотреть. Я вообще уже давно в мотоцикле не играл. Тут хорошо, что обзор можно. Это, наверное, надо вот сюда не свернуть. Ясненько. Так, стой, не. Надо не играть.
я сейчас в стенку гасусь. Ничего не проверено. Даже если загрузить. Сделаем задний ход. Угу, я так понял. На. Так, не туди походу свернули. Так, стопой. Вот еще тоже каблук. Наверное, оттуда отпадает. Вот сюда вот что-то магазин надо заехать вниз. Как мы будем заезжать? Сейчас согласен. Открытку давайте. Загрузка. Вот все, конечно. Зачислено. Я думаю, я по всему городу на сегодня развезем продукт. И я думаю, на сегодня будет все. И может быть даже сегодня еще выйдет еще видео, но уже по игре MC2. Скорее всего. Еще ждите на обзор дальнейшую домашнюю модель Яза 677. Вот в этот магазин сейчас мне тоже продукты учились. Сейчас. Тут вообще тут ТДГ, тут только автомобильный трафик. Пешеходов здесь вообще нет. Ну, я думаю, для телефона это, я думаю, нормально.
Так, что у нас еще? Точно, да? Да, цветочки еще. Так, мы сейчас где с вами? Так, наше местоположение. Обычно указывать, что-то не видать. Наверное, где-то вот, скажу этих метров. Где-то в центр, потом тут где-то около моря. И походу на кладбище. Что? Ну, если ехать 310 метров, поехали туда. Кока-кола, рекламные баннеры. Да, мы, конечно, едем. На встречку уже выезжаем. Мы с вами сейчас едем в сторону порта. Зеленый, о, не повезло. Вот он вот сюда. Вот продуктовый магазинчик. Так. И еще у нас два местных машины осталось. Поедем туда ближе. Я сейчас обратно поедем. Сейчас вылетаем и вылетаем. Да.
тут нету светофора и знаков никаких, хотя нет, ну все равно в мотор депо тут трафик все равно не такой умный. В Омсе там хотя бы они тормозят машины и тебя пропускают, а тут они едут и им все равно. Тут даже можно спокойно гонять, начать. Красный спокойно можно проехать. Тут ничего не будет. Это москвич. Казалось, что это было. Еще один москвич, газончик. Чуть-чуть не считали, поднимаем задний ход. Если по городу не гоняю, то я лишний. А если по городу, я не плохо погонять. Так, последний у нас осталось. Короче, сейчас что? Куда нам? Сейчас, значит, прямо едем. Потом сворачиваем, получается, направо. Стоп. Ну, может, нет. На следующем проехать ближе будет. О, москвич вылетел из-за поворота, я даже не увидел. Ну, говорю, тут это, в мотор депо тут трафик, ну, так себе. Они летают, не смотрят. Сюда. Темень такая. Вообще. Вот это я понимаю, ночь. Просто едешь и там вообще темнотища. Хотя это сравниваю. Мотор депо и Омс, да? А что сравнивать-то? Когда мотор депо создавался для телефонов, а Омс для компьютеров. Если в мотор депо почти все было бы так же, как в Омсе, он бы, я думаю, это даже на самых слабых телефонах вообще бы ее не тянул, а на более-менее таких нормальных телефонах он бы ее тянул просто на минималке. А на слабых телефонах она вообще не тянул.
Сейчас вот туда сворачиваю, классно. Так. Бош. Давай. Электроинструменты Bosch. Сейчас мы поехали. На газон заехал, ну ладно. Ничего страшного. О! Все, товары все закончились. Теперь нам ехать получается. Ну да, получается ехать на склад за новыми товарами и снова их возить. Ну я думаю, вот такое сегодня было просто коротенькое вступительное видео по мотор доход. Гоняли сегодня вот на таком каблучке. С Москвич 21. Ну, хочу просто на ходу каблук. В общем, кому понравилось видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал. Всем пока.